Бога не отринул на истинно грешного, но усмотрел на пути святыни, святынь твоих. Отлубил и всех благодарю тебя, окаменение недостойного причастию всей эти причистой твоих небесных дал Господу Велосии. Но владыка человек выручил нас, ради умерли и воскресили, и даровал нам страшное сие животворящее таинство. Во благодение освящения души телес нашей, даже быть и силы неба и исцеления души же и тела, во знание всякого запротивного просвещения очей сердца моего, в мир душевных мы и сил верную постыдную Бог невестоверную, во исполнение премудрости и соблюдения заповеди по ним, приложение божественным Твоей благодати Твоего царствия присвоения, Божьего святыня Твоей теме сохраняем, Твою благодать поминаю всегда, и не к тому себе живу, но Тебе, Влад, нашему владыце и благодетелю, и так о себе житие, и жертва надежды живота вечного, Христа сущный достигнут покой, и те же празднующие власть непрестанные и бесконечные, слава зрящая превалится давно то неизреченную, ибо ты воеси истинное желание, неизреченное беседу любящим тебя, Христе Боже нам, и тебя боясь от вас, побеги, Владыка Христе Божий, Царю и Бог, Содетелю всем, благодарю тебя всех, я же не подал эти благих, я причащением причисты, животворящих стоит в твоих тканин. Молю, Батя, блажи человека и вообще, сохрани меня под кровью твоими, синюю крылу твоею, дай мне чистую совестью, тоже до последнего моего издыхания, достойно причаститься святым твоим постовением грехом, и в жизнь вечную, ибо и всех хлеб животный, источник святыни подадил благи, и тебе славы целое, со всем святым духом, ныне и присно во веки веков. Аминь. Давай пищи мне плоти твоей, плоть твою болью умницы, опаляя недостойный я, да не опалишь и меня, и садитель мой, паче же пройди во уды моя, вся составы, во утробы и сердце, опали терни, севни и прегрешени, душу очисти, освети помышления, составы тверди в костьми в купе, чувств просвети простой катерицу, сегодня пригласи страху твоему, присно покри, соблюди же, и сохрани меня всякого дела и слова души тленна, очисти, а мы украси, утопи, вразуми и просвети меня, покажи мне твои силения единого духа, и не к тому силения греха, да яко твоего дому входом причащения, яко огня бежит всякий злодей, всякая страна, молитвенники тебе приношу все святые, чиноначальные же бесплотные, предтечи твои упреможные апостолы, всем же твоем, нескверную чистую Матерь, и же мольбу благословни. Прими, Христе мой, из Сына Света сойдет твоего служителя, ты воисе освященный единой нашей. Блажи души светла, и тебе липоподобная ко Богу и Владыце, восылаемся на всяк день. Тело Твое, Святое, Господи Иисусе Христе Боже наш, да будет ним жизнь вечную, кровь Твоя честная, во оставление грехов. Боги же мне благодарение, сия радость, здравие, веселье, и страшное, и второе пришествие Твоего. Исподоби меня грешного стать и одесную славе Твоей я, молитвами причистой Твоей Матери и все святые. Пресвятая Владычица Богородица, свети полночина моя души, надежда покровия, прибежище утешение, радование мое, благодарю тебя, Господу Беломейси, недостойного, причастника будет причистое, тело честное, крови Сына Твоего, но больше истинный свет просвети, моя умная очи сердца, я же источник бессмертия, рольшень, оживотворение умерщенного греху,
Я же милость Бога, любого утробного мати, помилуй меня и дай мне умиление, согрешение сердца мое, смирение мыслей моих, воззвание, клинение, помышления мои, исполни меня до последнего и святого не осуждено принимать и пречистый тайн во освящение исцеления души и тела, и подай мне слезы покаяния и исповедания. Твои же пейте и славите тебя во все дни жизни моей, яко благословенный и препрославлена во веки они. Ныне отпущаешь раба твоего, Владыка, по благу твоему с миром, яко видость соучимое спасение твое, еже все готов пред лицем всех людей, свет в откровении языка и славу людей твоих Израиля. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе, на земле. Хлеб наш насущный, дашь нам днесь, остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должников наши. И не веди нас в свои искушения, но избави нас от лукавого. Яко Твое Царство, сила и слава Царя, сила и Святаго Духа, ныне присно и во веки веков. Аминь. Уст Твоих, яко же светлость огня, воссиявши благодать вселенной просвети, не сребролюбие мира ведь сокровище снискал, высоту нам смиренно мудрее показал, но Твоими словесы наказуя очи и Анне Златоусте, моли слово Христа Бога, спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! От небес приялась и божественную благодать, и Твоими устами все учишь и поклоняйтесь в Троице единому Богу, Иоанне Златоусте, все блажения преподобнее, достойно хвалим Тебя, и сиба наставник, яко божественное являя, и ныне и присно во веки веков. Аминь. Предстательство христиан, непостыдное ходатайство ко Творцу непреложное, не претри грешных моления глаз и но предвори, яко благая на помощь нас, верно зовущих ти, ускори на молитвы и почисти на моление, предстательствующих пресного врой, сочтущих тя. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Аминь. Честнейшую и керувимя, славнейшую, без сравнения Серафим, без искления Бога слова рушую, сущего в рою судья величаде, именем Господним благословю общее.